Я, например, вчера посмотрел, мне было интересно, просто ехал, знал, что сегодня день театра, и я думал, посмотрю, мне просто было интересно посмотреть статистику. Я попросил, мне сделали мои статистику, я посмотрел. Вот, например, я вам скажу, у нас в стране 140 театров. 140 театров. Все убыточные, все ужасно состоят. А ведь это тоже работодатель. Ведь это тоже люди, которые дают работу. Где, где, где люди работают. Но это может быть важнее, чем мои химические заводы. Потому что здесь воспитывается нация. Здесь происходит все ключевое, что необходимо людям. Люди должны получать еще какое-то духовное удовольствие, кроме того, что они получают зарплату. Правильно? Это то, что произошло в России. Да, они сделали много они дали деньги. Они половину страны сделают пенсионерами, потому что посадили, у них есть нефть, у них есть газ, они на дотацию посадили все, да? А народ все равно не кушает этого, них хочет. Потому что народ хочется свободы. А держать меня только за тем, что ты мне даешь зарплату, и я неплохо кушаю, это хорошо. На каком-то этапе, когда я очень голодный. Но уже когда я что-то поел, я уже могу как бы так чуть-чуть расправить плечи, я начинаю думать, что я хочу что-то рассказать, я хочу что-то посмотреть, да? я хочу, чтобы меня услышали, мое мнение, правильно? И вот я считаю, что, допустим, образование, театр, церковь – это ключевые вещи, которые формируют, ну, как бы Ну, я в этом точно убежден, это мое личное вы можете не согласиться, я просто говорю то, что я считаю. И логика простая, 140 театров – все убыточные. Мы посмотрели по статистике. Россия, Китай, Франция, Германия, они прибыли. Оказалось, почему? Да потому что государство сняло с них, скажем, ну, всякие там налоги, да? Ну, начнем с того, что сняли НДС. Когда я первый раз подумал, ну, снять НДС, ну, даже вчера, ну, хорошо, допустим, мы будем лоббировать как работодатели, чтобы снять НДС, э, с скажем, ну, с театра, да? Вопрос, сколько это денег? Учитывая, что я уже не был с малым бизнесом и понимал, что это 200 миллионов, Поэтому, конечно, второй раз мне не говорили о том, что это большие деньги и бюджет не выдержит. Я говорю, дайте мне статистику, сколько мы заплатили в прошлом году НДС -а со всех театров, 140 театров. Вы удивитесь, я вам скажу цифру, 39 миллионов гривен. Я говорю, это 0,002% от бюджета страны. Я задаю один вопрос. Николай Янович убеднеет за эти 39 миллионов гривен? Я думаю, что здесь просто никто даже не сомневается. Но если снять эти 39 миллионов да, и дать им возможность, чтобы они могли хотя бы ну, за какие-то деньги, я уже говорю, помощи, да. конечно, было бы хорошо, если бы бизнес тоже в своих регионах и как-то отнесся к этому процессу. Кто-то гривну, кто-то две, кто-то десять, но ну, немножко далее.